Ветер в окно. Исторический клуб. Добрый вечер, уважаемые радиослушатели. У микрофона Ольга Смирнова, а в эфире очередное заседание исторического клуба. Тема нашей передачи сегодня – белое движение в России. Когда зародилось белое движение, какими силами было представлено, какие цели преследовало, об этом и многом другом будем говорить сегодня. Представлю участников нашей передачи. Сегодня с нами доктор исторических наук, доцент Санкт-Петербургского государственного университета Александр Сергеевич Пученков. И с нами кандидат исторических наук, доцент Санкт-Петербургского государственного архитектурно-строительного университета Евгений Павлович Гурьев. Пожалуйста, звоните по номеру 325 61 77, 325 61 77 или на редакционный пейджер 680 15 16, 680 15 16 вы можете продиктовать ваш вопрос или мнение оператору связи. Готовьте ваши вопросы. Александр Сергеевич Пученков начнет наш разговор. У нас столетие образования добровольческой армии. Да, традиционно принято считать то, что добровольческая армия, которая возникла 15 ноября 1917 года в городе Новочеркасске, является самым концентрированным выражением того, что принято называть белым движением в России. Основателем добровольческой армии был генерал Михаил Васильевич Алексеев, это бывший верховный главнокомандующий русской армии, это бывший начальник штаба императора Николая II в 1915-1917 году, являвшийся, по сути, фактическим распорядителем многомиллионной русской армии в условиях номинального верховного главнокомандования императора. Наконец, Михаил Васильевич Алексеев – это был человек, который органически не принял всего того хаоса и развала, в который выродилась Великая Русская революция уже к лету 1917 года. И, безусловно, то, что Алексеева можно считать человеком, который сыграл, с моей точки зрения, определяющую роль в том, что уже спустя неделю после прихода к власти большевиков там, на Дону, в области Всевеликого войска Донского, возникла организация, которая с самого начала приняла непримиримые формы борьбы с большевизмом, организация, которая, несмотря на то, что насчитывала изначально всего 28 человек, считается то, что 29-м был депутат Государственной Думы Василий Шульгин, записавшийся в так называемую Алексеевскую организацию, это будущая добровольческая армия. Так вот, с самого начала, несмотря на свою ничтожную численность, эта офицерская организация принимает ярко выраженные политические лозунги, среди которых антибольшевизм, непримиримая борьба с советами, неприятие любых форм большевистской диктатуры, продолжение войны с Германией до ее окончания и выполнения России ее союзнических обязательств по отношению к Антанте, и самое главное, базовые лозунги белого движения «Великая, единая и неделимая Россия и за помощь от союзников ни пяди русской земли», и второй лозунг, который был сформулирован незадолго до этого в Быхове, его творцом считается генерал Деникин, это принцип непредрешения, то есть армия видит в себе исключительно, я бы сказал так, полицейскую и карательную организацию, которая ставит своей задачей демонтаж советских учреждений с территории России, считая их учреждениями антигосударственными и антирусскими. И армия по окончанию своей фактически полицейской и политической миссии отстраняется от политики, предоставляя свободному народу России решить свою будущую государственную участь через посредство Всероссийского учредительного собрания, которое будет избрано всеобщим, прямым, равным и тайным голосованием.